Друзья, прекрасного вечера. Я опять только вспомнила про видео. Знаете, что я сегодня хочу вам сказать? Что насколько все-таки становишься заряженным, когда делаешь то, что любишь. И насколько пространство тоже на все это реагирует. То есть, да, вот то, что я сегодня выложила, там 7, 6, 8, 9 тысяч просмотров, да, просто вот бабахнула буквально за последние пару дней. Как раз таки вот от внутреннего такого драйва, заряда. И, знаете, сегодня у меня весь день мозг просто генерит какие-то супер гениальные идеи. Я придумала еще один новый марафон. У меня пришли идеи по курсу. Я обязательно все это буду воплощать буквально вот в ближайшие там неделю, полторы-две. Возможно, приурочу это к новолунию. Я же астролог, нужно соблюдать. Да, наверное, к новолунию все это будет запущено. Желаю прекрасного вечера и желаю вам драйва от жизни.